Мир Божий, братья и сестры. Я хочу представить сегодня гостя. Гость – это брат Евгений Гелецкий. Он из Молдавии, из города Бельсия. Это ну, мой друг ну, с детства, с молодости. Вместе мы каялись вместе, крещения где-то принимали, проповедовали детей вместе в одной группе, пели в хоре, играли в оркестр, он наш как-то не играет хорошо. Так я его не видел 10 лет последних, 9 с половиной. Вот я очень рад, что сегодня он послушал меня и пришел. И он вот сейчас будет проповедовать. У него акцент такой молдавский, ну и тут кто-то поймет, кто-то не поймет. Ну, в общем-то, вы все поймете, я ну, Пожалуйста. приветствую вас, братья и сестры. Привет. Мой русский язык, я как диакон в церкви в Бельце, в церкви в Ковчег, тружусь как ответственный за программу музыкальную. Вы знаете почему? Потому что наши музыканты у вас в церкви. И Петр Георгиевич это... Мой рейтинг, мы пели в мужском, мы в мужском и в молодежном хоре. Но трудимся как мы можем. Я не знаю ни одной ноты, но играем на кардионе. Судал, вы Пилигрим. может, слышали. Мы 8 лет существовали. Учились, как Йосиф говорил, учились проповедовать в молодости. Четыре года провел в Румынии. Там учился на тоже богословском университете. Дело в том, что я читаю только Молдавскую Библию, румынскую, и в нашей церкви, я говорю, если захотите, там зайдете ковчег.инфо, и там, я говорю, всегда с переводом, так у нас принято, потому что есть и молдаване, есть и русские. Сегодня, после этого, в этот вечер я бы хотел, чтобы вы открыли Псалтырь 89-й на английском, на молдавском это 90-й Псалом. 89-й. Десятый, одиннадцатый, двенадцатый. Дней лет наших семьдесят лет, А при большей крепости 80 лет. И самое лучшее пора их, труд и болезнь, Ибо проходит быстро и мы летим. Кто знает силу гнева твоего И ярость твою по мере страха твоего? Научи нас так счислять дни наши, Чтобы нам приобрести сердце мудрое. Кто бы из нас не хотел бы иметь мудрое сердце? Кто бы из нас не хотел бы управлять свою семью правильно? Кто бы из нас не хотел бы жить свою жизнь? И не самое главное начало жизни, а самое главное, как заканчивать жизнь. Очень важно, если мы посмотрим на жизни многих людей, мы замечаем, что многие люди, многие молодые люди начинают свою жизнь очень прекрасно. Многие семьи начинают свою семью очень прекрасно. И здесь старец, 120 лет, Моисею, он смотрит на народа Божий и говорит, Господи, у меня одна молитва. И он наблюдал за израильским народом. И он говорит, Господи, мне интересно, что наш народ о чем-то говорит, наш народ о чем-то размышляет. Я прислушивался к молодым, и у них есть свой разговор. Они о чем-то говорят. Я прислушивался к людьми больше, то есть по старшему возрасту, и я заметил, что они тему поменяли. Оказывается, у людей меняется, э, меняются меняется ценности в жизни. Они начинают о чем-то другом говорить. Они начинают э, что-то другое ценить. Мы замечаем, что в начале нашей жизни мы, мы ценили одну вещь. Мы говорили об одной теме. И после этого у нас тема меняется. Интересно, давайте поразмышляем, о чем Моисей, этот старец, 120 лет. Кто из вас имеет? 119 лет, есть кто-то из вас? Немного. Немного, да. Не интересно ли вам, что этот старец говорил? Не интересно ли нам, что, о чем он молился, чего его сердце, чего он, ему было интересно, или он хотел от Бога чего-то. И вот мы прочитали 89-й Псалом. По неимению времени он говорит, до этого стиха он говорит, что Господь это защита наша, из рода в род, это, это наш Отец. И после этого он говорит о некоторых вещах там, и вот в 10 стихе он говорит, мы люди живем... 70 лет, меня нету сейчас я не записал, но когда я проповедовал, я даже считал, сколько это день, сколько минут. Интересно. И даже посчитал, сколько процентов мы находимся в постели, сколько мы находимся на работе и сколько процентов мы находимся в церкви. Только одну э, информацию вам дам. Сегодня очень просто это считать. Если ходить в воскресенье утром, в воскресенье вечером и один раз в неделю в церковь ходить на богослужение то если два часа, если час, то там меньше, то мы находимся один процент, запятая, Примерно один процент мы находимся в центре. И э, после этого, интересно, где мы проводим время и о чем мы говорим. И Моисей говорит, э, что дней нашей жизни, значит, 70 лет, при большей крепости 80. И в 11 стихе он, он говорит, и, и тут же он говорит... И лучшая пора их труд и болезнь. Вы посмотрите английскую версию, мне кажется, что она очень похожа на румынскую. И там делают дословные переводы, там пишут так. И лукруку и делами, которые он хвалится во время этих 70 или 80 лет, это двумя вещами. Трудом хвалится и болезнь. Две вещи. Моисей говорит, я прислушивался к молодым, те, которые еще не женаты, те уже, которые женились, и знаете, чем они хвалятся, или, или о чем они говорят? Потому что, если взять дословно это, это слово, хвалиться это означает, люди говорят. И когда пришли ко мне, я построил новый домик, если вы бы вы пришли тоже ко мне, Иосиф, конечно, я бы показал свой дом. И сказал, вот я здесь построил, вот мы построили так, вот мы сделали так, вот смотрите, какая машина, а может быть, вы смотрите, наш чаб или наш бизнес, я знаю как. Да. Но каждый как бы в молодости обращает внимание на эти вещи. И когда Моисей говорит об этом, он говорит, что народ Божий занимается двумя вещами. Во-первых, до какого-то возраста они говорят, они хвалятся. В эти дни они говорят о чем-то. И они говорят друг друга о каких-то вещах. И именно он говорит о двух вещах. Первое, они хвалятся делами. Чем они, какой диплом у них, чем они добились, чего они построили, что они сделали, какие они хорошие специалисты или не специалисты. Таким образом, они об этом говорят. Знаете, я уже дедушка уже два с половиной года, как я дедушка, я, но я молодой дедушка. И я так посмотрел среди молодых, и я заметил, что Моисей очень прав. Когда к нам молодежь пришла, я чуть-чуть прислушивался, так, и на самом деле они об этом говорят, у нас чуть-чуть ценности меняются. Но как Господи хвалиться болезнью? И я так посмотрел, уже прислушивался, Мама, моя мама здесь 80 лет уже, э, прислушивался, тот круг, круг а я уже в кругу дедушек и бабушек, потому что, ну, как бы вот так получается, что когда уходите, я думаю, Петр Георгиевич тоже самое в этом кругу. И вот в этом кругу мы всегда слышим, мне так болело вот здесь, вот так болело, а я лечил, а есть там Аркеве где какие то какие-то травы взяли, поставили, и люди начинают хвалиться. И вот тут И когда люди встречаются, Люди, которые старше, они начинают хвалиться своей болезнью. Что интересно, один сказал, что люди постарше, они все врачи, хорошие врачи. Все знают о всех, о всех болезнях, у них есть свои рецепты. И Моисей смотрит со стороны и говорит, это народ Божий. Он не сказал, что это плохо. Но он делает какой-то прогноз, или он говорит об этих двух вещах. В этих 70 лет или 80 лет люди занимаются. О а двух вещах только. Обратите внимание, только в двух вещах. И поэтому этот старец говорит, Господи, в 11 стих, в кто, кто знает силу гнева твоего и ярость твою по мере страха твоего? Он говорит, этот народ. Я их выделил с Египта. Они видели эти десять. Казни. они видели, как Бог наказал этого, этих безбожников. Они видели, как Бог вел этого народа. Я недавно встретился, у меня здесь двоюродные братья, э, племянники, сестры. Я встретился с одной племянницей, она, она стала говорить и говорит, Евгений, сейчас что стало время чуть тяжелее, я не знаю, как завтра будет, вот есть такие законы, там все. Я говорю ей, слушай, Давай 20 лет назад ребенок. Посмотри чуть-чуть. Если бы тебе, когда ты жила в селе, очень грязно, у нас чернозем очень грязно там, и когда ты жила, жила в селе, если бы тебе чуть-чуть открыли замуж, и ты бы видела, что ты вышла замуж за такого прекрасного мужчину, что у тебя один ребенок, второй ребенок, что твои дети здоровые. Если бы ты видела, что у вас на столе есть все, если бы ты видела, что у вас есть по одной да, что у вас есть работа, Говорит, а что бы ты сказала тогда? Что бы ты сказала? Что это, это, это какая-то фа, фантастика, что ты будешь жить в такой нормальной стране. Поэтому я говорю, почему-то мы доверяем Богу и говорим до сегодняшнего дня, как бы Бог нас вел все нормально. А вот я не знаю, что будет завтра. А другими словами я говорю, знаешь, мы говорим Богу, Господи, до сих пор ты вроде нормально исправился с моей жизнью. А вот дальше? Я не знаю, потому что время, эти проблемы, и кто-то сказал так, да, если смотришь на проблемы и не смотришь на Бога, то та, твоя жизнь, она полна кошмаров, можно так сказать. Если смотришь на великого Бога, который вел нас через... Если бы израильский, да если еврейский народ смотрел на то, что Бог сделал, как их провел через, э, через море, как он как их как у них охранял от, от этих... Э, армия египетская. Тогда они бы сказали, Господи, как прекрасно жить, когда наш отец, он на день, когда он руководит весь мир. Пусть метеориты падают, пусть люди говорят до конца света, пусть кто бы что бы ни сказал, у меня на небе есть отец. И этот отец руководит весь мир. Что самое главное, что он сказал, что я его сын. Я его сын. И этого сына, я знаю, что отец не оставит. И этот, этот Отец, Он самый богатый. Этот Отец может дать нам все. Он даже может дать нам и какую-то болезнь. Ну, это в Библии написано, если Бог допускает то это для нашего добра. Поэтому Моисей старец в конце жизни, 120 лет этот старец смотрит на народ Божий, смотрит на церковь Ковчег, смотрит на вашу церковь и говорит, о чем размышляет народ Божий, о чем они беседуют, о чем мы когда мы встречаемся, о чем беседуем. Поэтому очень важно, что когда мы встречаемся, говорить и о делах Божьих, говорить о том, что Библия, насколько она права, она исполняется, видя вокруг все, что-то случается, если даже люди столько говорят, интернет каждый день говорит о конца света, мы можем сказать, как правильно, что когда мы читаем откровение, как все вот эти, все-все-все исполняется, до чего эта Библия, Слово Божие, до чего 2000 лет назад знали, что мы будем жить это время? будем хвалить Господа. Да поможет нам Бог, чтобы в нашей жизни наша хвала была в том, что мы дети Божьи, что наше детство в небесах, но наше отец и здесь среди нас, потому что двое или трое, собранного имя Твое, имя Господа Иисуса Христа, там и Он посреди нас. И 12 стих я бы хотел оставить в вас. И мне, я извиняюсь. Вот это переживание. Я беру перевод. И 12 стих говорит, научи так, научи нас так идет. Научи нас так счислять дни наши, чтобы нам приобрести сердце мудрое. Я беру всегда с конца. Для того, чтобы иметь сердце мудрое, нам надо делать одну вещь. Что нам нужно делать? Здесь, здесь пишут, мы должны считать. Я, я так, я делаю перевод с молдавского. Научи нас посчитать. Один, два, три. Вот это нам надо заниматься. Не надо ничего другого делать. Надо просто посмотреть иногда, когда мы так говорим о болезни, говорим о других вещах. Я обычно говорю, Евгений, посмотри в паспорт. Время проходит. Нам надо просто посчитать. Когда мы считаем дни, мы видим, что дни наши очень быстро проходят. И в этом и в, этом, в этом псалме мы находим, что наша, наша жизнь очень-очень быстро течет. И поскольку быстро время уходит, то помоги нам Господи! вам здесь в Америке, нам там в Молдавии, посчитать очень, очень, очень хорошо нашу, нашу жизнь, посчитать наши дни. И наши дни, они очень короткие. Недавно мы похоронили одного брата отсюда, в Ванкувере, он здесь жил, 39 лет, пятеро детей остались, мы похоронили его в Молдавии, никто не подумал. Когда мы считаем жизнь, это означает, что мы смотрим, что некоторые уходят в 30 лет, кто-то в 20 уходит, кто-то в 15. Это означает, что мы считаем, кто-то в 15, кто-то в 50. Кому 50, можете понять, Я здесь 50. Мы можем уходить. Может быть, даже сегодня вечером. Может быть, даже до завтра не доживем. Кому-то, может быть, 80 еще будет жить, а кому-то еще 40 может уйти. Поэтому Моисей говорит, наша жизнь течет очень быстро. Поэтому помоги нам, Господи, посмотреть, что наша жизнь очень коротка. Да благословит вас Господь здесь, в этой местности, надеяться на Бога, говорить о величии Его, хвалить Господа, прославлять Его. И таким образом наша жизнь будет намного легче здесь на земле. И кроме этого, мы будем иметь радость дальше там на небе. Я попрошу брата Иосифа, чтобы мы помолились вместе. Встанем. Tatăl nostru care ești în ceruri, îți mulțumesc pentru această seară, îți mulțumesc, Doamne, pentru că știu ești nostru, îți mulțumesc pentru că ești un Dumnezeu destul de puternic, Doamne, îți mulțumim pentru viața care mi-o dai. Și îți mulțumim pentru prieteni, pentru frați, pentru surori, firmele te Tău și glorificat în veci. Amin. Găspodinu și slavă-ți pentru slavă și să ne И чтобы мы хвалились с Тобой, Господи, благослови наше Господь, до конца и все с своем жизни, сколько ты мне поверишь. Вас это Я очень рад, что сегодня вот здесь я могу видеть Славу Тебе это слово Твое, Господи, и Твою и сестер. чтобы все минуты в нашего чтобы мы были благословенными и счастливыми, и, Господи, слава Господи, и все, и все и I mean,